карты прессованные, тупо заточенным карандашом нарисованные. Люди, студень на блюде, колоссальное желе. От него звук такой, будто водят железным прутом по двору змее Пелеза. Кишащий глистами мыслями, сладкое непостижимое счастье, валяться в одной яме с вами, люди, не жалко, не больно, не страшно и не смешно. Только шумит половодье в раковине ушной. Из плотных волокон кокон, без окон и без дверей, наблюдаем за вами лбами крышку колодца жизни подперев. Люди, городы, гвозди в гроб с человечностью, глядя на вас одном, нашей любви разрастается до бесконечности. За...